Так, ну сегодня будет видео шум в задних колодках, в барабанах. Вот кусочек на видео видно, вот он. И вот из-за него шум, писк. Он оторвался, видно, из-за нагрева или из-за старости барабанов. Вот он ходит. Ну, он прописнул, если слышно было. Но вот из-за этого кусочка, этот кусочек между барабаном и самим пыльником и пищит, и свистит. Ну, в общем, клиента сводил с ума. Вот он, этот шум, он найден. Но это уже состояние барабанов. Тут будем разбирать, смотреть, чистить. Так что надо делать ревизию и барабанам. А ну, отбей. Отбей, покажем. Даже подклинивание идет. Отпустила? Ну, крутани еще. В другую. Ну, все, эти куски начали, все, их только снимать. Еще вовремя. Ну, вот это куски так работают. Это же хорошо, что на трассе ее не приклинило и не развернуло. Из этих кусков они начали выскакивать. Вот один выскочил. Вот они, люди, эти куски алюминия. Из-за этого все и тарахтело. Так, но это я снимаю для тех, кто не любит делать чистку барабанов. Видно, внутри половинка, половинка. Здесь тоже половинка. Но, в общем, весь барабан засран грязью. И вот это у нас происходит из-за этого, там шумы, разваливается, все греется. Но это к чему? Сейчас будем это все дело снимать. И покажу, сколько тут грязи внутри. Вот она, грязь высыпается. Там, естественно, у нас куски внутри полетели, из-за чего мы будем снимать. И вот у меня есть гвоздь. Это гвоздь я показываю для тех, кто в комментарии, там у меня есть видео по поводу давления масла. Там какой-то итальянец отписался, что гвоздь миллиметр или два. Но вот этот гвоздь 5 миллиметров, из него мы делали эту заглушку, вернее, из него делали мы этот прибор тот, который там у нас на видео. В общем, развод по-итальянски не получился. У тех, кто выложил это видео, что из-за таких гвоздей там давление масла поднимается. Вот он, этот гвоздь, я его показываю, из чего мы делали. И пускай люди смотрят, это 5 миллиметров. Ну вот сейчас снимаем барабан. Это, конечно, для клиента, но подложим его в основное видео. Так. Смотрим, что у нас в барабане. Так, барабан. Ну, колодки, понятно. Подсработались. Теперь... Ну вот сколько грязи. Это говорит о том, что нужно делать инспекцию барабаном. То, что никто не делает. Поездили по грязюке. Делайте. Ну и плюс то, что уже нельзя сделать. Вот оно.
вот этот борт, он уже у нее высыпался. Видно, окислы поднимают, ломают этот борт. Вот она трещина. И он отламывается, попадает между пыльником. Ну вот видно, сейчас я проведу. Я думаю, видно. Вот с этой стороны он уже отламывается от окислов. И потом начинает шуметь, падает между тормозным барабаном и тормозными колодками. И начинается вот такое кино. Видите, весь порван от грязи, от этих кусков. И вот это алюминиевые кусочки падают вовнутрь. И начинается, ну, вместе, естественно, с вот этой грязью, которую вы ездите с ней, не делаете ревизию барабана. У вас, конечно, вот это все уничтожает и барабан, и колодки. Так что надо делать ревизию. Сейчас, конечно, это все пооблущим. И отдадим машину, поставим назад, пускай ездит. А вообще в идеале надо менять. Ну и доснимаем к этому видео. Вот эта нижняя пружина. Тоже смотрите, она... Вот это наша пружина. Она уже ее ставить нельзя. Она уже, смотрите, согнулась. То есть она уже потеряла свои все свойства пружинные. То есть оставите, натянете новые колодки. И потом эта пружина просто лопнет. Расслабится. Здесь опять все перемелет. Ну, в общем, все надо смотреть. Пружины позгнивали, верхняя еще целая. Но будем менять и пружины. Вот такую ревизию надо делать по-любому. Не сделали, не досмотрели, поставили, уничтожили новое. Ну, в общем, смотрите, когда чините. Ну вот и заднему этому подшипнику то же самое. Ласты уже, если оставишь. Давай все чистить. Менять тормозному цилиндру тоже. Окислы пошли. Уже тоже под замену оставлять нельзя. Ну, в общем, вот ревизию сделали. И сзади надо менять и колодки, и барабаны чистить. Вовремя ничего не почистили. Уже сожрала наши задние барабаны, задние колодки. Поэтому пружинки тоже оставлять было нельзя, все видели. Ну, в общем, надо все внимательно делать, чтобы не получилось. Оставили что-то, а потом уже привело к дальнейшему выходу из строя. Или по пружине, или по колодкам, или еще почему-нибудь. Там куски будут отваливаться алюминия. Если не досмотреть, то будет, конечно, беда. Ну вот, снимаю состояние. Это уже у нас сняты колодки, снят задний подшипник со ступицей. Ну вот, видно, наверное, состояние. Там мы уже немножко так почистили. Сейчас будем получше это вычищать. Но я думаю, всем видно, что здесь происходит. То есть чистить и чистить и чистить. Потому что другого варианта нет, иначе все это будет обсыпаться и будет мешать тормозить, и будет уничтожать задние колодки. Так, ну это я добавляю к ржавчине по барабанам задним. Это у нас уже Ланос. Чтобы было понятно, что все машины страдают после зимы вот такими вопросами. Ржавчиной и осыпанием. И вот это все осыпание попадает тоже между колодок и начинает то скрипы, то писки, то выработки. Ну, в общем, вот оно. Что надо делать, все равно ревизию всегда после зимы.